Начинаем выпуск с ЧП в Кокшетау. Вчера в микрорайоне Коктем в многоквартирном доме прогремел взрыв. Ударная волна разрушила гипсокартонные межквартирные стены и балкон, выбиты стекла. В результате хлопка газовоздушной смеси пострадали 2 человека, их госпитализировали. Женщина 1970 года рождения получила 20% ожогов нижних конечностей. Еще один житель дома был доставлен в больницу в шоковом состоянии. Соседним квартирам ущерб не нанесен. Причины и обстоятельства происшествия выясняются. На месте работает следственно-оперативная группа. Организована работа психологической службы департамента ЧС Акмолинской области. Также организовано управление кризисных ситуаций, телефон горячей линии.